предыдущем выступлении хотелось бы акцентировать внимание, конкретно мое выступление посвящено именно видеороликам. Конкретно видеоролик является одним из самых, ну, наверное, самых действенных медиапродуктов в том плане, что за короткое время видеоролика можно изложить огромное количество информации, и эта информация воспринимается фактически, ну, де -фактно. То, что я увидел, то я воспринял, то я понял. На этом строятся и э, основные принципы рекламы. Почему все, кто смотрит рекламу, опять же, покупают тот продукт, который говорят, вот, в рекламе все здорово, все красиво, значит покупайте это». И подавляющее большинство людей, включая детей особенно, потому что они сильно подвержены этому, воспринимают это как действительность, как право, не обсуждая совершенно ничего не вдумывать. Поэтому вот все предыдущие докладчики об этом говорили, и действительно правильно необходимо научить различать, что в рекламе или в том же видеоролике является то, что нам хотят насадить, или то, что реально есть на самом деле. Хотелось бы свое мое выступление посвятить именно конкретным видеороликам. То есть первый видеоролик является фактически рекламным,

это может сделать любой школьник даже самыми-самыми примитивными знаниями. Ничего сложного нету, никаких спецэффектов, крутых, красивых, ничего нету. Достаточно просто. Но в то же время понятно, доходчиво, что хотел сказать автора этим роликом. И конкретно теперь хотелось бы обратить внимание еще на э, саму технологию создания, по сути, ролика. Несколько моментов, на которые практически мало кто обращает внимание из авторов, но это очень-очень важно, иначе теряется эффективность самого ролика. Ну, по сути дела, начало. Ролика всегда ну, должно, во всяком случае, начинаться с общего плана. То есть общий план то, что хотелось бы, где будут происходить события. И далее в процессе роликов должно меняться планы с общего на крупный и обратно. И эта смена планов должна быть достаточно динамичной. Ролики бывают разного типа, но тем не менее в основной своей массе, если не будет смены кадра, то этот ролик, по сути дела, потеряет свою эффективность процентов на 70, а то и больше. Далее, объекты, которые снимаются, если это будут люди, либо какие-нибудь строения, не должны находиться строго по центру камеры. Опять же, это отвлекает внимание сначала и потом притупляет. Есть такое понятие, ну, те, кто занимается видео и фото, они знают, что такое золотое сечение. Так вот, используя эту технологию, размещайте свой объект немножко, грубо говоря, в углу в любом углу, лучше в нижнем углу, но не в самом где-то в одной трети. Тогда эффективность будет намного больше, как показывает практика. Далее, следующий момент. Э, спецэффекты, которые очень часто любят вот, в разных программах настраивать, так вот, желательно минимально эти спецэффекты вставлять. Иначе получается это, по э, сути, каша, которую, которая попытались замаскировать отсутствие идеи, отсутствие сюжета, отсутствие мысли, которые хотят донести. Что-то мелькает, что-то перетекает, что-то ярко вспыхивает, и на этом ролик закончился. Опять же, ни один из роликов, вернее, очень многие ролики страдают этим, те, которые были у нас на конкурсе. Следующий момент. Когда снимают видеоролик, если это, допустим, уличная съемка, журналистская, документальная, то есть это не студийная съемка, чаще всего людей камера гуляет. Это необходимо устранять, иначе как только есть дребезжание, сразу же ролик теряется и эффективность его ну, впечатления, что это было, грубо говоря, там, в течение трех минут сделано, нате, чтобы что-нибудь посмотреть. Такой очень важный момент озвучен. Опять же, музыка, которая чаще всего вставляется в фон, необходимо подбирать, ну, вам как педагогам, я думаю, особо рассказывать не стоит, она должна быть очень-очень-очень четко подобрана и не навязчива. Самое первое, самое главное, придумываем идею. Это самое сложное. Даже просто для урока, любого урока, там, приготовления, чего-нибудь. О любом растении можно сделать видеоролик очень коротенький, но он будет показателем. Далее придумываем саму идею и пишем сценарий. Так вот, проблема сценария это ну, она немножко меньше, чем идея, но в то же время никто никогда ее почему-то не делал. Нету сценария, совершенно ролик в конце получается совершенно другим, не таким, как его задумывали сначала. И монтаж. Третий, последний этап, монтаж, как рекомендация, я уже э, с опытом работы со студентами. Чем проще программа, тем легче, эффективнее и качественнее будет ваш ролик. Естественно, вы не будете заниматься съемкой свадеб и так далее, где будут там различные художественные фильмы, где будут сложные программы. Тем более, в школе я так подозреваю, что программного обеспечения хорошего, естественно, нет, официального, а Windows Movie Maker есть у всех. Это бесплатно, это, пожалуйста, пользуйтесь. Поэтому при создании именно видеоконтента Рекомендую использовать именно данную программу. Весьма эффективно, проста, показательно и в течение двух минут можно увидеть, что... Вторая задача – это сценарий обязательно в порядке. И третья – это монтаж. Ваши идеи, ваша мысль, которую вы хотите донести, да, придется что-то потратить время, немножко вложить в это. Но эффективность донесения ваших мыслей, ваших идей, ваших рассказов будет в десятки раз выше, чем просто можно рассказывать, как обычный урок проводить. И если эта идея, этот сюжет положительный, а он такими должен быть и будет, то эффективность преподавания вырастет в десятки раз. Уже проверено, и поскольку дети все у нас сейчас смотрят телевизоры, смотрят на улице рекламу, они к этому уже привыкли.